Будем это требовать в очередной раз Это главный сепаратист Главный фашист На Украине Не надо пугать никем Не надо бояться Запада Донбасс должен знать своих героев Без Царевых Без Калесниченко Без Ефремовых Без Януковичей И те кто привел сегодня Два месяца мы Воюем с кем? Полковник, генерал-полковник Волоцкий, кто его назначал губернатором в Луганскую область 2 или три месяца назад? Какая власть народная? Кто назначал генерал-лейтенанта Гуславского начальником МВС? Кто Петрусевича, генерал-майора, назначал начальником СБУ? Вот основные израдники. А назначала их партия, которая там сегодня хоровонит в Верховной Раде. Вы ее все знаете выполняющие обовязки. Вот кто довел сегодня до кровопролития. Поэтому зрада, которая в Раде, она не должна даже сегодня быть там. Поэтому зраду эту раду геть Ефремова в тюрьму или на выселках на Колыму. Слава Украине! Спасибо, Майдан, мы вас любим. Знаете, Донбасс в Украине, а Украина с Донбассом. Спасибо. Дам Украина!